Запускаем дизель частушки. Мы с Иваном Ильичем работали на дизеле. Я мудак, и он мудак. У нас дизель спиздили. Все. Молодежь наша. Приведем сценарий рекламного клипа. Молодой человек, похожий на героя фильма «Брат», садится на скамейке в скверике. Смена кадра. Из особняка выходит хорошо одетый мужчина с порочным лицом. Пугливо оглядывается и торопится к машине. Молодой человек вытряхивает 2 тик-така на ладонь, закидывает их в рот и закрывает глаза от наслаждения. Голос за кадром. Братану нравилась прохлада. Всех остальных он жарил. Тик-так с ментолом. Реальный взрыв вкуса.